мастера ездили в Балахну, это Новгородская область, учились там этому делу изразцовому, и сюда уже везли готовые плиточки. И позади этой птички была маленькая птичка-вестник, и, видимо, по пути она где-то скалывалась. Научный сотрудник музея Екатерина Углицких рассказывает гостям нового музейного арт-пространства «Мастерской Оглядыш» об истории появления соликамских глиняных изразцов, главными героями которых являются птицы – вестник и оглядыш. Этих птиц принято изображать вместе, но еще в 17 веке при транспортировке изразцов из Новгородской области в Соликамск вестник был утерян. И лишь сегодня соликамцы восстановили историческую несправедливость. То есть наши мастера сделали формы оглядыша без вестника. То есть вестник потерялся. А вестник – это вообще птица благих новостей, хороших новостей. Вот решили эту птичку вернуть. Решили вернуть и с детьми начали делать птиц, уже оглядыши с вестниками. И вместе с этой птицей решили вернуть вот это забытое искусство. Участники презентации слепили из глины Соликамскую крепость, с которой начала расти соль камская. Гостям мероприятия оказалось особенно приятно прикоснуться к истории и внести в ее глиняный образ свой небольшой вклад. Вообще, я в первый раз произошла в казначейство вот в таком новом статусе. Все очень здорово, прям прекрасно. Мне понравилось. Во-первых, сначала нас проводили в один зал, потом второй зал. Такие ощущения, как будто вот действительно познакомился с таким высоким искусством. Все очень хорошо. Ну а тут вообще замечательно просто. В этом году сразу несколько проектов Соликамского краеведческого музея получили грантовую поддержку Министерства культуры Пермского края в рамках нацпроекта «Культура», инициированного президентом России Владимиром Путиным. Губернатор региона Дмитрий Махонин считает, что одним из ключевых направлений в работе региональных властей является поддержка культурной деятельности не только в краевой столице, но и в территориях. Это позволяет делать жизнь людей интересной и разнообразной, а также приобщать их к искусству и творчеству. Для жителей всех без исключения муниципалитетов региона необходимо создавать комфортные условия, в которых они смогут реализовать свои творческие способности. Для решения этой задачи главам территорий необходимо использовать все доступные механизмы привлечения средств. Со своей стороны мы готовы оказывать всю необходимую помощь и поддержку, акцентировал глава Прикамья Дмитрий Махонин. Впереди у проекта в поисках вестника долгий путь, а значит о птицах вестнике и оглядыше и истории появления их в соликамских глиняных изразцах узнают не только жители, но и гости Соликамского городского округа. Татьяна Вибе и Евгений Черных для информационной программы на Соликамском телевидении.